Biz endi onu ko'ramiz. Selam aleyküm студия, selam aleyküm saygılı Milli Telekanalının seyircileri, sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Afsus ki bugün Akmezjet'te yağmur yağa ama buna bakmadan elbette ki bizim yayınımız sizlerini her vakit kuvandırmağa aşıqa. Alazırda biz Kırım Mühendis ve Pedagogika Üniversitesi'nde bulunamız ve tamamında sizni meraklı bir sohbet bekley. Men ise şimdi sizlerge bizim bugünkü misafirimizni biz ile bugün uyangan insanını taqdim etmege ister edim. Demek şimdi bizler ile Kırım Mühendis ve Pedagogika Üniversitesi'nin Ruhiyet Kafedrasının hocası Ruslan Bey Zekeriyaev. Selamun aleyküm Ruslan Bey. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Сау нас olsun. Sağ olun. Как ваше настроение, Руслан Бей? Потрясающе, отлично, все хорошо. С чего начинается ваше утро? Сегодня оно у вас началось, я думаю, по-особенному. А как оно у вас начинается обычно? Мое утро начинается вполне традиционно. Это чашка кофе, достаточно крепкого кофе, поскольку для того, чтобы успеть вовремя на занятия, приходится вставать рано, а кофе очень бодрит, тонизирует, настраивает на день. А как психологически настраиваете себя? Есть ли какие-то у вас секреты? На самом деле я уже психологически достаточно настроен, поскольку очень люблю свою работу, и уже одно впечатление от того, что я сейчас приду, и я зайду в аудиторию полную студентов и могу рассказывать интересный материал, уже достаточно мотивирует. Ну а чтобы немножко разогнать свой мозг, я провожу такое очень легкое упражнение на рифмы. Пока завтракаешь, готовишься, собираешься, едешь дорогой, нужно рифмовать все подряд. Допустим, на плите стоит джезве, скоро буду пить хаве и так далее. Класс. То есть вот такой способ, он поднимает настроение, в принципе. Да, он, конечно, он поднимает настроение, немножко заводит мозг, настраивает на какую-то умственную деятельность активную. Чок сагын за такой интересный совет. Руслан Бей, хотелось бы начать нашу беседу с работы вашей кафедры. Расскажите, чем она занимается на сегодняшний день, чем живет? Наша кафедра на данный момент занимается достаточно широким сектором работы. Во-первых, мы занимаемся исследованием гражданского общества. Это была просьба Общественной палаты Республики Крым. Это довольно-таки почетное поручение. Мы за него, конечно же, взялись. И работают не только преподаватели, но и студенты. Кроме того, в октябре месяце мы запускаем 3 инновационные площадки на базе образовательных учреждений. Первая из них связана с формированием политкультурного пространства. Вторая из них касается информационно-психологической безопасности личности. И третья, в которой лично я тоже принимаю участие, связана с исследованием объективности личности, то есть становлением человека потенциальной жертвой. Кроме того, наша кафедра ведет довольно активную деятельность в плане просветительской. Мы выступаем часто на телевидении, в частности, это каналы Милет и ГТРК. За последние 6 месяцев кафедра выпустила 9 сборников, также 9 учебных пособий и 2 монографии. Наши работы активно печатаются также в Ростове и в Москве. Преподаватели кафедры часто проводят различного рода тренинги, мастерские, дают различные консультации и так далее. То есть работа кафедры действительно обширна, и мы работаем очень активно. Вот вы сказали о том, что выпустила большое количество книг, сборников. Кроме того, большое количество выпускников, я уверена, и среди которых были и вы, да, ваша, скажем так, и педагогическая, и научная деятельность тоже начиналась именно с этого университета, с этой кафедры. Расскажите, пожалуйста, о вас, как вы попали в мир науки и как стали преподавателем этой кафедры. На самом деле мир науки меня заинтересовал еще тогда, когда я поступил на эту кафедру. У меня уже были такие наметки на небольшое исследование. И когда я пришел на эту кафедру и узнал, чем же все-таки занимаются здесь, я был достаточно удивлен, мне настолько все это понравилось, я тоже захотел принять в этом участие. Мне очень повезло с моим научным руководителем Лучинкиной Анжеликой Ильиничной, которая разрешила мне работать в ее русле. Она подняла огромный исследовательский пласт, и работая под ее руководством, я занимаюсь исследованием виртуальной личности пользователя. Довольно актуальная тема. Да, тема довольно-таки актуальная, поскольку сейчас интернет – это тоже среда социализации, и люди социализируются там так же, как и в реальном мире. И, соответственно, исследуя виртуальную личность, я также пишу статьи, участвую в конкурсах. В частности, в прошлом году я принимал участие в конкурсе на соискание премии Госсовета Республики Крым. Я занял 1-е место в номинации гуманитарных наук. И сейчас, в этом году, я тоже планирую принять участие, но уже как преподаватель и молодой ученый. Мое исследование касается, как я уже говорил, виртуальной личности. Почему? Потому что эта тема очень актуальна. Мы все приходим в интернет, и в процессе работы в интернете мы там социализируемся. Это такой же мир, как и реальный, ну, конечно, находится в интернете, но тем не менее. И мы все создаем свою виртуальную личность. И здесь возникает
Такой вопрос, а какими мы придем в интернет? Ведь мы можем прийти вполне нормативными личностями и сможем адекватно взаимодействовать с другими пользователями. Но может возникнуть ситуация обратная, когда наш процесс социализации пройдет не очень хорошо, и мы можем превратиться, к примеру, в троллей, хакеров, кибербуллеров, а можем стать, наоборот, их жертвами. И как раз мое исследование направлено на то, чтобы определить, а каким, собственно, человек в этот интернет придет. Возможно, ему нужна помощь в социализации. Я разработал исследовательский опросник. На данный момент он находится на стадии апробации, исследования. И он позволяет буквально в течение 10-15 минут узнать, каким человек все-таки в интернет придет. И, может быть, он сможет там хорошо общаться, взаимодействовать с другими, а, возможно, ему нужно помочь. Сейчас я планирую немного расширять свое исследование и предлагаю разработку специальных программ, которые смогут буквально в интерактивном режиме, прямо в социальных сетях социального взаимодействия, наблюдать за происходящим и вовремя останавливать, к примеру, диалоги либо какие-либо события, чтобы не нанести психологический вред здоровью личности. А также планирую заняться исследованием и разработкой здоровьесберегающего пространства, в котором люди, которые только-только пришли в интернет, смогут хорошо социализироваться, возможно, им там будет оказываться помощь в этом процессе. Особенно эта тема популярна, потому что пользователи интернета, они каждый раз все моложе и моложе. Это сейчас подростки, это дети. И возникает такая интересная ситуация. Я предлагаю провести аналогию. Вот смотрите, когда родители воспитывают детей, они что говорят? То есть на улице с чужими дядями не разговаривай. Если предложат пойти посмотреть на собачку, кошечку, не иди. О себе много другим не рассказывай. Но возникает вопрос, а почему такая же беседа в интернет-пространстве не проводится? Вот смотрите, ведь надо же говорить подросткам, детям о том, что в интернете нельзя много рассказывать о себе, не выкладывать свои фотографии, потому что они-то находятся в общем доступе, и кто его знает, кто их может найти и как ими воспользоваться. Да. И мы никогда не можем гарантировать, кто беседует с нами, кто сидит по ту сторону монитора. Это действительно может быть, к примеру, наш ровесник, а может быть, это совершенно другой человек. Поэтому возникает как раз-таки вот такая опасность. И нужно заниматься, конечно, этим исследованием, чтобы людям обеспечить информационно-психологическую безопасность. Это действительно серьезная проблема. Русланбек, а когда вы занимались разработкой этой темы, подготовкой, встречали вы каких-то других ученых, которых тоже заинтересовала эта тема, ваших коллег? Вы знаете, тема, касающаяся феномена виртуальной личности, на данный момент она мало исследована. Есть, конечно, ряд ученых, которые начинали работать в этой сфере, но касательно именно феномена виртуальной личности с той стороны, с которой рассматриваю я, этим занималась только мой научный руководитель. То есть вы первооткрыватели с ним, можно сказать? Ну, возможно, не совсем первооткрыватели, но конкретно тот пласт, который мы подняли, да, действительно, это что-то новое. Русланбек, хотелось бы вот у вас, как человека ученого, как преподавателя, очень часто слышим осенью такое понятие, как осенняя хандра. У многих людей не бывает настроения. Есть ли у вас что-то, какие-то советы? Вы вот посоветовали, как начинать утро, да, с рифмовки. А что делать осенью? Как себя настроить психологически правильно? Да, осень – это действительно такая пора, когда происходит упадок настроения, солнечного света нам, конечно, не хватает, до лета, в принципе, это далеко, и надо как-то себя настраивать на то, чтобы быть на позитиве. На самом деле есть ряд советов, которым можно следовать. Самый первый совет – это общение с друзьями и близкими. У нас как вообще складывается, что общение мы стараемся перенести на выходные. И как это бывает? Вот проходит неделя будничная, мы выходим на выходной, с утра начинается работа, надо то сделать, это сделать, а уже вроде бы как и вечер, и куда-то выходить, ну, совершенно не хочется, уже и настроения как-то нет. Я рекомендую, к примеру, не откладывать на выходные, а взять, допустим, вот прямо сегодня, прямо вот в конце рабочего дня и поехать, к примеру, к родителям, или уделить время общению с близкими, встретиться с друзьями в кафе, пообщаться, это уже как-то немножко тонизирует и тоже бодрит. Второй момент – это занятие спортом. Ну, многие говорят, надо заниматься спортом активно, но тут есть такой маленький момент. Организму-то и так витаминов не хватает, а если давать чрезмерную нагрузку, это вообще будет, ну, расстраивать. Поэтому я предлагаю заменять активные виды спорта на, к примеру, прогулки, пробежки. Я, например, очень люблю выезжать на велосипеде или на роликах, достаточно тонизирует и бодрит. К примеру, вот можно еще завести домашнее животное. Оно, ну, уж точно заскучать не даст. Но если вы замотивированы к тому, чтобы завести собаку, это будет дополнительный стимул для того, чтобы по вечерам выйти на ту же прогулку или пробежку. Можно еще следить, конечно, за своим питанием. То есть довольно-таки сытный завтрак. Это должен быть
довольно тоже сытный обед и легкий ужин. Если мы будем соблюдать наш рацион, в принципе, организм скажет нам за это спасибо. Конечно, можно еще подкрепляться фруктами, мед, орехи и так далее. И, пожалуй, еще одна такая рекомендация, которой можно воспользоваться, это самообразование. Поскольку летом мы все очень так заняты, суетимся, бегаем. Осенью у нас появляется в любом случае свободное время, которое можно потратить на то, чтобы научиться чему-то новому, почитать хорошие книжки, возможно, посмотреть какие-то интересные фильмы. В любом случае, если мы будем заниматься той умственной деятельностью, которая нам нравится, это всегда пойдет нам на пользу. Чохсалан за такие советы. Русланбей, вот вы последним пунктом указали самообразование. Хотелось бы вам задать такой вопрос. Мы знаем, что очень часто люди почему-то уделяют внимание своему физическому здоровью, забывая о психологическом. Насколько важно сохранять вот эту гармонию в душе и насколько она... ведь психологическое здоровье отражается и на физическом, так ли это? Да, конечно, поскольку есть такая замечательная вещь, точнее, ну не сколько замечательная, но сколько интересная, это психосоматика. Речь идет о том, что когда мы не следим за каким-то своим физическим здоровьем, оно вызывает проблемы в психологическом плане. Но есть и обратная зависимость. Если мы запускаем себя психологически, и мы ходим постоянно в подавленном настроении, упадке жизненного тонуса, мы как-то не пытаемся себя мотивировать, конечно, это сказывается и на работе организма. Могут начинаться банальные головные боли, а может и что-нибудь посерьезнее. Поэтому всегда нужно держать себя в тонусе. Я уже сказал, как это можно делать. В любом случае, всегда можно посмотреть хороший фильм, выпить чашку кофе, и я думаю, настроение всегда придет в норму. И все будет хорошо. Да, Чохсалан Русланбей за ваши компетентные ответы. И в конце хотелось бы у вас спросить, к концу нашей беседы, вы взяли на себя такой, скажем, огромный груз. Вы, помимо того, что преподаватель, еще занимаетесь научной деятельностью. Почему-то, к сожалению, в последнее время молодежь мало уделяет внимания науке. По вашему мнению, почему важно все-таки продвигаться в науку именно молодежи и почему именно вы выбрали этот путь? На самом деле, путь науки он достаточно сложен, поскольку часто приходится работать с теми сферами и теми областями деятельности, которые не развиты. Это действительно путь тяжелый, но на самом деле это надо иметь, наверное, какой-то склад ума, характера или какое-то упорство, какой-то стержень, да, не сдаваться в любом случае. Потому что трудности на пути науки, они есть всегда, они возникали у меня, и часто возникало желание просто сложить лапки, сдаться и сказать, ну зачем оно мне все надо? Но каждый раз на самом деле находишь в себе силы, и когда ты проделаешь весь этот путь и получаешь какие-то результаты, ты действительно понимаешь, что ты занимаешься действительно нужным делом, и это действительно здорово и очень так мотивирует. И поэтому, когда речь заходит о научной деятельности, и меня спрашивают, а как это сложно или нет, я честно говорю, сложно. Но оно того стоит. Действительно стоит этим заниматься, стоит что-то изучать, приносить что-то новое в науку и просто заниматься самообразованием. Чохсалан Русланбей, мы со своей стороны горды, что у нашего народа есть такие представители, которые занимаются наукой. Русланбей, в конце нашей беседы по традиции, опять же, нашей доброй традиции, что вы хотели пожелать телезрителям телеканала «Миллет», нашим соотечественникам? Буйрнус, у вас есть такая возможность. Нашим соотечественникам я хочу пожелать, и вообще всем телезрителям канала я хочу пожелать, во-первых, здоровья, успеха во всех их начинаниях, реализации своего творческого потенциала, поскольку это действительно очень важно. И чтобы все у вас было хорошо. В жизни, конечно, случаются ситуации довольно сложные, когда хочется и сдаться, и что угодно, но всегда идти вперед, никогда не сдаваться, и все будет хорошо. Чохсалан Русланбей, за вашу мотивацию, за ваши советы. И мы надеемся, что вы не последний раз у нас в гостях. Мы со своей стороны желаем вам творческих, скажу, и творческих, и научных успехов. Надеемся, что в скором времени увидим ваши новые открытия. Чохсалан за интересную беседу. Вам тоже, Салам, что пригласили. Салам, было очень приятно с вами побеседовать. Чохсалан взаимно. Мына бойле сағылы телесерділер, біз рухи сағлығымыз ақында лав үрсеттік, сізге де тевсие етіле, ой сағлығыныз ақында түшінсеніз, рухи да сағлығыныз ақында ұнытмыңыз, да бір кере қатырлатам, бүгін біздің жаңлы чықшының мұсафыры Қырым Муиндисов педагогика университетінің рухи кафедрасының оджасы Руслан Бей Зекиряев еді. Егерде сіз афсузки біздің субъетімізді қачырдыңыз, оны интернетте тапа білесіңіз. Мені се мемненет или саба яйнымызға сөз берем. Студия, мені іштесіңіз мұн? Ешітеміз. Әлбетте ешітеміз. Фатиме, çok sağ ol бізге сөз бергенің үшін.